Система распределения грозных усилий Система грузовой устойчивости Парусочная система Система помощи при трогании на подъеме Система экстренного опрещения L-12 Реверс того двух плоскостях Центральный завод, портовый компьютер, сигнализация, 15-колесные диски С полноразведом за 20 лет и другое оборудование

Шок двухметровый человек на переднем Удобно? Так okay. я. Я знаю, потому что у меня два метра роста. Опа. Так удобно? Ну, мне тоже более-менее. так это Рено не смотрится. Так, ну что, пластик? Пластик прикольный, ну так. Или Ну да. Робот предупреждение о том, что вы умрете в этом автомобиле. Она... Детского... Давайте вызовем полицию, чтобы... Подожди, подожди. Ты выиграл. Ты выиграл. Смотри, смотри. Я на максимум откинулся. То есть она просто... Выиграл, а просто... рост? 183 и мне до хрена, мне действительно до хрена. Вот тут мне удобно. Вот Скажи я хочу мне. сейчас пробовать 2 метра, если как в бы Гранте, то все можно как бы это списывать Подожди. и сжигать автоваз. Где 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 где? Слышишь, крутилки эти вазовские пропали. Да, наверное, другие теперь. Я? Так. Следующее. Зачем он поместился? Рулевая колонка на высоте, так, мне надо пониже. Да, еще, да? да есть, конечно. Так. А, так, сидение на максимуме. Так, ну по голове прекрасно все. О, длине, в плане, конечно, Смотри, я я, чай, я, я видел, попробуйте да? пристегнуться. Прекрасно. А вас хватит? Вас Я, конечно, уставать. Так, да можно?